Мы находимся в кабинете электрооборудования автомобиля. На сегодняшний день электрооборудование автомобиля занимает важную составляющую в комплексе устройства автомобиля, так как на долю электрооборудования приходится примерно 30-40% от стоимости автомобиля. Электрооборудование – это, во-первых, обеспечение безопасности дорожного движения, это комфорт для водителей и пассажиров изучая электрооборудование, получая необходимые знания, студент может спокойно использовать автомобиль для необходимых целей. Выпускник техникума, он может работать в различных отраслях народного хозяйства, потому что везде есть автомобиль и нужен такой специалист, как техник-механик по техническому обслуживанию и ремонту автомобиля. Также этот выпускник может быть просто работать в автотранспортном предприятии, станциях технического обслуживания автомобиля, работать в ГАИ. Когда-то, годов ну, 11 или 10 лет назад, нас целую группу взяли работать в ГАИ. Поэтому нужная и необходимая профессия. Ты студент другого курса. Можешь сказать, чего ты выбрал эту технику? Когда я поступал сюда после девятого класса, море специальности было вот. Ну, а я, ну, я как бы выбрал говорит, автотранспортную технику, потому что я с детства хотел стать э, автомехаником, заниматься автоделом, mm -hmm. то есть предпринимателем быть, завести свое дело. В общем, этот техникум в принципе может помочь вам. Ты студент другого курса. Чего ты выбрал? Специальность обслуживания, и ремонт автомобиля в двигателей? Я с самого начала, когда поступал в техникум, решил, что я хочу ремонтировать автомобиль, изучать строение их. Какие предметы тебе наибольше подобаются и чему? Мне в этом техникуме особо все предметы ну, нравятся. Ну, некоторые бывают сложные, но я справляюсь с ними. Добрый день. Вы находитесь в аудитории, где изучается дисциплина «Правила безопасности дорожного движения. Наша дисциплина считается универсальной. У наших студентов имеется уникальная возможность параллельно обучению в техникум получить водительское удостоверение категории Б и С. Наша главная задача заключается в том, чтобы наш выпускник сел за руль любой марки автомобиля и комфортно чувствовал себя на Знания одних от... правил дорожного движения, конечно же, недостаточно. Необходимо быть культурным взаимомежливым водителем. Конечно же, немало времени уделяем прежде всего в ситуационном обучении водителей смотрим такие ситуации, как занос, нос, чтобы попадая в какую-то подобную ситуацию, наш студент мог полностью контролировать. Обучение правилами безопасности дорожного движения происходит в два этапа. В данной аудитории происходит обучение теоретического курса по нашему. Майданчики. И, конечно же, после одного-двух занятий наши студенты выезжают на улично-дорожную сеть Днепропетровска. Сейчас в Украине завод совершается порядка 40-45 тысяч дорожно транспортных происшествий. Наша главная задача ⁇ научить нашего выпускника, прежде всего, получать удовольствие от управления транспортным средством. В любой критической ситуации найти выход и, естественно, контролировать ее вы можете получить качественное образование, которое будет способствовать вашему дальнейшему карьерному росту. От лица всего нашего педагогического коллектива я вас приглашаю на обучение в наш автотранспортный технику. Я выбрал этот техникум, я в него хотел с самого начала поступать. Я поступил до техникум, потому что я люблю автомобили, с детства увлекались ими. И у меня отец меня учил заниматься этим. Ну, я поступил в это техникум, потому что я с детства люблю автомобили.